Привет, комрады! Хотел рассказать про зимний костер для ночевки, который использовал мой наставник по охоте, уважаемый Александр Николаевич. Делал он так. По молодости, когда ему было лет 20-30, ходил он, бывало, неделю там по своей горной тайге и ночевал там, где его застигла ночь. Днем температура была почти минус 35, ночью, соответственно, ниже. Находил он кедр. Здесь у меня не кедр, елка упавшая. Кедр такой потолще, сантиметров 70 толщиной. Рубил с этого кедра сучья, сантиметров так по 20 толщиной. И вот так к нему под бок закидывал. Здесь не знаю, насколько видно. Здесь у меня не 70 сантиметров, может 40 толщиной. Ну, идея понятна, то есть просто вот закидываешь под бок. Климат у него сухой. Говорит, даже бывало у него там просто зимой иногда снег испаряется, даже в мороз, от того, что воздух сухой. А кедр обладает той особенностью, что это очень смолистое растение и очень хорошо горит. Так что упавший кедр всегда годился на дрова. У нас здесь, в европейской части России, как правило, упавшие деревья, они почти сразу сыреют. Ну, дуб я вот, например, только не пробовал упавший зажигать, наверное. Не знаю, как он пойдет. Ну, а так вот какая-нибудь елка, сосна, она делается сырой. И почти никогда уже, тем более зимой, она не годится на дрова. То есть надо рубить стоячую сушину. А у него, вот повторю, вот этот лежачий кедр хорошо горел. Сучья с этого кедра. И вот ночует, там, скажем, минус 40, может, минус 45 температура. А он ночует, ему вполне нормально. Никаких абсолютно умных таких правил организации костра, чего-то такого особо сложного у него не было. Все просто. То есть, вот, лежит сушина упавшая. Вот ей под бок закинули ее же собственные сучья толстая. И все горит. Чем больше костер, чем жарче, тем лучше. И вот и все. Ничего особенного. Ну, у нас это не прокатывает, как я сказал, что деревья быстро сыреют, климат более сырой. Может, где-нибудь в Крыму, например, там можно так ночевать. Ну, едва ли там найдется много желающих. Только в горах, например, где-то там зимой бывает снег, мороз. Понятно, что там ноги это нечто странное. Ну, вот как, например, ледокол в Черном море. Все, комрады, пока. Не буду затягивать видео. Заходите, еще что-нибудь расскажу. Пока.